Перед началом этого видео хотелось бы обратиться к той части, к тому, что не было досказано. Там вот было показано мельком, как мы заливали фундамент печки. И залит у нас в перекрестие перевязок. У ленточного фундамента у дома должны быть некие перевязки для жесткости, не просто периметр. И вот в перекрестие по углам мы залили такие кубики, добавили и в получившуюся конструкцию наверх ее поставили печку. Напишите в комментариях, правильно это или нет, делал кто-то так еще или нет. Я могу сказать, что печка уже год простояла, никуда ничего не ушло. Я периодически заползаю в подвал, мониторю, нет ли трещин и так далее. Ну, что касается данного видео, сразу предопределяя вопросы, почему такой большой объем котла, там 600 где-то 600-650 литров получился объем. Это сделано просто для того, что дом у нас каркасный, как известно, в каркасный дом очень быстро нагреть, но он быстро и остывает, поэтому в плане печки, в плане отопительной какой-то точки хотелось сделать просто как можно больший объем сюда впихнуть, чтобы все это аккумулировало. Вот, значит, котел доделан полностью, затащен он на второй этаж. Через это место он будет выдружаться на печку, через никакое другое не получается. И не сняли, как мы его сюда затаскивали, потому что 4 человека для этого было нужно. Очень тяжело, все руки были заняты. Ну, я придумал, как сделать котел на 650 литров, но не подумал, что он будет весить при этом почти 300 килограмм. Поэтому сами представьте, вот так вот по лестнице поставили доски, как по полозьям, кое-как затащили, но уже отсюда пронести до печки была не проблема. Но остался вот последний шаг, спустить его туда вниз, установить на свое место, что значительно легче. Тут можно привязать веревками, как-то подстраховать, стравить и так далее. Компания Рябова, спасибо вам за такой прочный и качественный кирпич. Вот осталось буквально 2 ряда до перекрытия, которые непонятно пока как доложить, потому что печка не как обычно там сужается кверху уже и переходит в трубу, и труба через это перекрытие, через проем в нем
собственно, проход здесь же. Она должна упереться, как я уже говорил, подпереть с собой потолок. И там вот, ну, не знаю, вот этот предпоследний ряд я спокойно доделаю, наверное. Только что нельзя будет уже использовать эту рамку. Придется ее убирать. Она послужила верой и правдой. Очень удобно было с ней работать. Передвигаешь вверх, ничего не с лишним за каким уровнем. Печка вроде получилась более-менее ровно. Но я имею в виду в целом менее ровная, потому что вот эти вещи, кирпичи, все равно они, какие бы там хорошие не были, они у них есть какие-то погрешности и в плане изгиба, в плане там размеров они немножко гуляют, поэтому, ну, на микроуровне она, понятное дело, есть какая-то волна и по этой стене и по углам, но в целом вот с рамкой мне понравилось, как это удобно, быстро. Я сейчас не буду ее разбирать, пока оставлю, просто там вот эти два последних ряда доложу и все. Вот еще с трубой не успел, походу уже началась настоящая зима, этот снег не растает, и как ее выводить, в плане того, что там ползать по заснеженной крыше, пока непонятно, что-то будем придумывать. Тут с последними этими сантиметрами можно не париться, если что-то где-то там из-за того, что неудобно легло не так или не промазал, если где-то есть какие-то зазоры или глины не хватило. Потому что, по сути, это уже вот после того, как начался котел, печка кончилась. И тут уже не нужно никакой теплоотдачи, тут только несущая функция. Главное, чтобы кирпичи легли по нижней и верхней плоскости нормально между собой. И не было у них возможности куда-то проседать, шататься. Ну и в плане вот этой рамки тоже, ну, я думаю, последними двумя рядами я вряд ли смогу там что-то накосячить, куда-то увести уровень. Итак, вот он, в общем, последний ряд, и вот как подходит он к перекрытию. Практически тут, ну, зазор, да вообще его почти нету. Это без глины. Глина еще миллиметра 3-4. И не знаю, как так получилось вообще, конечно. Но не думал я, как там все это вверху сойдется. Такое ощущение, что вот прям, не знаю, провидение какое-то сработало. Потому что фигово бы было, если бы, ну не знаю, там кирпич дошел бы, не доходило бы до там 2 сантиметра. Еще можно было бы плинтусом закрыть или наполовину. Вот если бы вот столько, например, оставалось, и кирпич бы туда было не засунуть, то это уже, я не знаю, пришлось бы их как-то пилить все вдоль. Сейчас же я даже поддомкрачиваю немного потолок, потому что в некоторых местах он, ну, не запихнуть кирпич. И это, кстати, хорошо, потому что печка все равно даст какую-то усадку. Большая часть ее, понятное дело, которая была сложена в прошлый год, уже осела. Вот это вот, начиная там, ну, последние рядов, наверное, 15. Они, понятное дело, кирпич там не разбухает от воды, когда его мочишь. Но все равно глина, она при высыхании, что-то там какие-то миллиметров 5 сядут. И вот как раз вот это вот, то, что я сейчас поднимаю, оно на свое законное место и опустит. Лампочки почти не светят, садится аккумулятор. Я в таком освещении обычно не снимаю, но ради такого момента просто вот у меня последний кирпич. И печка будет готова. Вот на этом данный этап большой серии видео про печку, ну, есть некая завершенность, как бы вот эта нижняя часть печки кирпичная, основная, она завершена. Наверное, на этом стоит заканчивать видео. Основная часть его была про котел. Котел тоже вот он доделан, установлен туда, 10 раз проверен. Запас прочности по швам, по сварке был заложен в него, и он установлен туда намертво. То есть, если его демонтировать, то это надо разбирать вот эту вот верхнюю четверть печки. Надеюсь, не придется этого делать и возвращаться к этому. Даже если котел, допустим, там не будет работать должным образом, что-то пойдет не так, как-то я все-таки не рассчитал. Моих инженерных способностей не хватило для того, чтобы
заложить в него основу для той функции, которую он должен выполнять. Ну и он не будет работать, грубо говоря, но можно просто не заливать воду, топить печку, дым пойдет через него, как через обычную трубу, и ну, систему, допустим, ее в этом месте заглушить, где-то еще поставить котел электрический там или газовый, то есть как дополнительное какое-то отопление помимо печки. Ну, надеюсь, что 1700 кирпичей, которые сюда ушли, хватит на того, чтобы достаточно аккумулировать тепло. Не все получилось по кладке идеально в плане эстетики, но еще раз, я не печник и занимаюсь такой большой проект, что-то где-то собирать такую печку, это впервые в моей жизни. И, ну, можно простить мне вот эти небольшие грехи, где-то там выступают, допустим, кирпичи относительно друг друга, там зазоры есть, ну, вот эти вот смещения пару-тройку миллиметров. Причем они больше там, где я уже начал работать с вот этой рамкой. И я понимаю сейчас почему, потому что она у меня была такого, вот ее высоты, когда я выставлял под каждый новый ряд, она перекрывала полностью стык кирпичей, поэтому мне не видно было, нельзя было сделать, совместить их вровень. Сейчас я понимаю, что нужно было рамку сделать немножко по-другому. Во-первых, нужно было высоту ее, там, миллиметров 25 ее бы хватило. Ну, соответственно, из чего-то более жесткого, там, желательно, там, пластик какой-нибудь, алюминий или так далее, профиль можно было найти. И не надо было вот сделать вот этот нахлёст, чтобы, то есть, она была расположена в одной плоскости, и тогда бы я бы поднимал под верхний срез кирпича, нижние бы стыки у меня все были видны, и, соответственно, я бы постарался. Ну, я просто этого не учел, даже такого момента. Это сейчас, вот если приглядываться, самому к себе придираться, видно, что, ну, какие-то есть такие вещи неприятные. Особенно вот здесь, вот, когда вот это вот место, это переход с того года на этот, сильно выступает здесь вот этот кирпич, там видно, ее в зале-то как-то извело, что-то куда-то рамка ушла. И, ну, если бы подумать об этом можно было бы избежать, но я думаю, что когда все это зашлифуется, затрется, помоется печка, будет сделана расшивка, это уже не так будет в глаза бросаться. Да и вообще, в принципе, для меня, для человека, который вырос с печками, которые там обмазаны штукатуркой, забеленные, все кривые, старого, там абсолютно там разного, не похожего друг на друга кирпича, это, конечно, ну, дорогого стоит такая печка, ее вид в доме. В общем, посмотрим, как это будет выглядеть в финале этого проекта, когда будет уже сделана вся финишная отделка. Сейчас же нужно переходить к последней части, непосредственно технической. Это вывод трубы, для которой нужно удалить часть вот этого несущего каркаса, как это ни странно звучит. Ну, на самом деле, ничего страшного, нужно просто обойти трубу по кругу распорками, которые и будут держать освободившиеся концы стропил, там и лак. Ну, еще раз повторюсь, там все держится само на себе, запас прочности у каркаса, он уже настолько оброс там всякими дополнительными раскосами, теми же досками пола там и так далее, ну, какими-то такими вещами, которые его сами по себе будут держать. Ну, понятное дело, что нельзя было просто взять и убрать отсюда колонну, временные вот эти вот лаги, которые стояли, стойки. То есть я к чему? Я бы их убрал, там все бы это просело, но оно бы держалось. Ну, соответственно, сейчас будет держать печка. И вот это вот представление мое о свободном пространстве, вкупе сама маленькая площадь печки и то, что получилось две колонны здесь, вот в этом помещении большом 6 на 12 не устанавливать, она, я думаю, реализована настолько, насколько была могла. И я, конечно, сейчас надо прибраться и еще раз порадоваться самому себе. На этом все. Пока.